Всем привет! Большой-большой привет! Это Саня Свист, это территория Сани Свиста. Значит, на моей территории что делаем мы? Естественно, балдеем, прикалываемся и травим всякие разные байки, анекдоты и все подобное. Значит, очередная байка от Сани Свиста. Значит, просыпайся как-то с утра и все почувствовал прям сразу, что-то яблочек захотелось. Думаю, пойду-ка я за яблочками схожу на рыночку. Значит, оделся, пошел, схожу. Я и сам вот выбираю яблочки. Вот какое яблочко понравится моему глазу, значит, я и куплю. Значит, ага, подхожу к одному, смотрю, яблочки, значит, мне понравились, ага, понравились. Значит, думаю, вот этих я яблочек возьму. И вот стоит торгаш. Значит, я ему говорю, эй, чувачок, ну-ка говорю, свешай ко мне яблочек. Килограмм так около полтонны. Все. Ага, и такой стою, жду. Понять не могу, он стоит, короче, и не шевелится. Представляешь? Я говорю, яблочки, говорю, мне взвесить? Он стоит, короче, вообще не реагирует, так вот, в одном положении стоит. Говорит, мухи тут вокруг летают. Я говорю, ты что там, на швай, что ли, проглотил? Его за губу надо кидать, а не глотать, придурок. Ты что, молчишь-то? Он опять стоит. Я его за руку беру. Я говорю, ты че? Он такой повернулся. Я говорю, тебя как зовут, блин? Он, Киви. Че? Ты хотел сказать, наверное, Гиви? Ты грузин, что ли? Гиви есть такое имя, Киви нет такого имени. Зовут тебя как? Он опять, Киви. Я говорю, ты мне Киви, блин? Мне Киви не надо. Я за яблоками пришел, за яблоками. Я яблочек хочу купить. А сейчас мне просто другой вопрос интересует. Как тебя зовут? Он опять, Киви. Ты что? Киви, ты что? Тебе что, родственники, что ли, вагон Киви пригнали сюда, прислали торговать? Пропадает, блин. Пихаешь им всем подряд. Я Киви вообще не люблю, говорю. Я не любил никогда. Вопрос тебе задаю. Тебя как зовут? Зовут тебя. Вот меня, я Саня Свист. Можно просто Саня. Покороче, говорю, Саня. Тебя как зовут, говорю? Он, Киви. Слушай, не говори это слово. Еще раз скажешь, я тебе погоняло выпишу. Я тебя цитрусом буду называть, понял? Я говорю, зовут тебя как, говорю? Он, Киви. Уже такой, чуть ли в обморок не падает. Слушай, я говорю, Киви, слушай, ты если приехал сюда зарабатывать деньги, блин, ты должен русский язык знать, ты стоишь, я выручка, ну-ка покажи мне. Ты что-нибудь заработал сегодня, а? Ну, где твои деньги? Покажи. Да ты ни копейки сегодня не заработал с этим киви. Человек подошел деньги покупать, ты ему киви, зачем ему это надо? Зачем? Я пришел за яблоками, ты мне киви. Я говорю, зовут тебя как? Вот я Саня, тебя как зовут? Киви. Говорю, я понял. Ты это, смехопанораму, да, посмотрел там, где там Петлосян, у грузина спрашивал, да, тебя как зовут, а вас не меня, а вас, да? Ты, говорю, это канал переключи, блин. Вот ты не на большой сцене, а я далеко не Петлосян. Меня тут все знают, блин. Я человек криминальный. Я говорю, последний раз я спрашиваю, говорю, тебя как зовут? Киви. Ты что, ах ты сволочь, я говорю, ты одно слово выучил и приехал сюда за бабки засыпать. Да ты что, говорю? Я ему начал объяснять, ну думаю, ладно, человек, ну, не понимает, значит, по-русски, значит, заработать хочет, ну, одно слово так успел учить. Я говорю, ладно, я тебе помогу. Вот ты маленький был, да, у тебя мама, вот мама тебя родила, как бы, вот так ты родился, мама, понимаешь, молоко тебе, вот так, а ты майка, вот она у тебя вот так качает. И как она тебя в детстве называет? Имя как тебе, твое, говорю. Он Киви. Ах ты сволочь, говорю, ты сволочь. Я говорю, сейчас возьму вот эту палку. Я говорю, может, ты и не понимаешь. Если возьму вот эту палку, я всю башку разобью, если ты мне сейчас не скажешь, как тебя зовут. Он говорит, мужик, тебе что надо? Меня так в детстве назвали родители, Киви, я не виноват. Ты что, говорю, по-русски что ли разговариваешь? А ты что мне тут мозги пудришь? Киви, блин, ты что, сразу же мог сказать? Я тебе говорил. Кто мне говорил? Киви, ты сказал, меня зовут Киви. Зачем ты это?
просто одно слово кинь. Я тут дебаты веду. Он еще, кажется, разговаривать умеет. Знаешь что? Знаешь, что я тебе скажу? Да не буду я тебе никакие яблочки покупать. И киви тоже не буду. И кличка запомни, цитрус ты, понял, бля? Развернулся, пошел. Злой такой уже. А у меня, как у Сани Свистана, если я цель поставил, значит, я должен добиться. Значит, если я поставил цель, значит, подойду я опять к русскому человеку, просто задам ему вопрос, как тебя зовут? Пусть он мне ответит, все, я уже яблок не хочу, и пойду домой, блин. Успокоиться. Смотрю, стоит отдельный чувачок такой, что-то головой так крутит, я подхожу. Ну, такой же, не русский, как они все. Я подхожу. Значит, давай так. Значит, я тебе сейчас вопрос задам, ты только не включай тупого. Просто ответишь мне, и мы с тобой разойдемся. Простой вопрос, вот как тебя зовут, скажи мне. Он стоит, молчит. Хорошо, думаю. Я еще раз повторяю вопрос. Значит, как тебя зовут? Он стоит, моргает глазами, ничего понять не может. Я говорю, ты что? Тебе что, Цитрус позвонил, да? По телефону сказал, сейчас там чувачок подойдет. Мозги ему попули, как я, да? Ты что молчишь? Ты что стоишь, как вкопанный, а? Ты что, рот открывай, рот, говорят, открывай! Если ты сейчас мне имя не назовешь, я тебе даю слово, значит, я вернусь за той палкой, я тебе по башке наслышу, если ты мне сейчас не скажешь, как тебя зовут. Подходит, короче, какая-то баба, и мне такая говорит, мужчина, что вы до него докопались? Это турист из Монголии, он по-русски не понимает. Турист из Монголии? Да что ж за день-то за такой? Уже мне ни яблок, уже ни дым, ничего мне не охота, блин. И думаю, ну сейчас все равно я добьюсь своего. Смотрю, еще один там торгаш стоит. Я подхожу уже, весь на взводе, короче, нервничаю, блин. Я говорю, значит так, давай так. По короткому сразу. Я тебе вопрос задаю, ты отвечаешь, я ухожу, все, с этого рынка, блин. Он говорит, для тебя все, что хочешь, дорогой. О, что, говорю, разговариваешь, что ли? По-русски я имею в виду. Ну да, говорит. Слушай, ну мне полегче стало. Слушай, вот я сейчас тут зашел. Мне тут сейчас клов подвернули. Ну, твои ребята, значит, Цитрус, говорю, там. И этот монгол глухонемой мост мне выносил, стоял. Просто, вот я тебе сейчас задам вопрос, ты ответь на него. Он говорит, хорошо, дорогой. Я радуюсь. Вот смотри, я тебе задаю вопрос. Как тебя зовут? Он говорит, а тебе как? Полностью, он говорит, мое имя сказать? Или покороче? Я такой, ну, думаю, я ему говорю, ну да, у вас имена-то, их потом сложно нам, русским выговорить. Я говорю, давай поколоткой, скажи, как тебя зовут. Он говорит, Саня! Саня! Я говорю, красавец, конечно, ты взял имя правильно, вот русское взял имя. Саня. Меня тоже Саня зовут. Вот. И я такой что-то произнес. Слушай, ну ладно, а скажи мне длинное свое имя. Как у тебя длинное имя будет? Полностью скажи. Он говорит, вообще легко. А полностью, говорит, меня зовут Саня Свист. Как тебя зовут? Я ему вопрос задаю. Он говорит, Саня Свист. Ладно, что ты такое, еще не понимаешь, тут же загущается. Я говорю, что тебе, Цитрус с монголом глухонемым, да, позвонили все-таки? Вы тут что, разговорились? У вас сегодня день, говорю, плохой, заработков нету. Он стоит, ничего понять не может. Я говорю, что ты своей тыквой вот так вот делаешь? Моргаешь ты, а? Ты что мне? Какой ты, Саня Свист? Ты на себя посмотри. Саня, ты не русский человек, а я русский. Вот я Саня Свист, а ты какой Саня Свист? Он стоит, ничего понять не может. Я говорю, говори по-хорошему. Скотина, как тебя зовут? Он говорит, Саня Свист. Покороче, Саня, подлиннее, Саня Свист. Я говорю, не называйся моим именем. Ты вообще, ты что говоришь? Я сейчас закипаю. Скажи мне свое настоящее имя. Он говорит, Саня Свист. О, Саня Свист. Он говорит, хорошо. Сейчас я тебе сделаю. Я говорю, ну-ка, зови, говорю, администратора своего. Я говорю, сейчас ты мне будешь 20% выручки от своей отдавать мне. Понял, да? Я здесь самый криминальный человек, мне тут все знают. Издалека меня видят, руку вот так протягивают. Саня Свист, я тебе сейчас покажу. Зови администратора, говорю. Ну раз, позвал, короче, самолет, идет администратор.
Идет такой. О, говорит, здорово, Саня Свистов. Я говорю, здорово. Я говорю, тут такая ситуация. Он говорит, да я не вам, я ему. Что ты не мне? Говорит, я с ним поздоровался. И на него показывает. Я говорю, ты кого Саня Свист назвал? Его, говорит, так зовут. Я, ты чё, говорю, сговорились, что ли, вся? А? Вы что мне с ней доконать решили, что ли, а? Какой Саня Свист? Это я Саня Свист. И тут администратор меня спрашивает, а ты что, не русский? Я говорю, русский. Я очень даже русский. А вот он не русский. Да ты теперь сделай выводы. Какой он Саня Свист и кто я? Как можно его звать Саня Свистом? Я Саня Свист. Ну, что это ничего понять может. Я говорю, короче, вы два чувачка, значит, хотел я малой кровью, значит, обойтись. Ну, вижу, что не получится. Значит, 50% будете отдавать от своего заработка каждый день. И фрукты свежие. На мой стол. Я говорю, ну-ка зови, братья, крыши свои, сейчас будем разбираться. Я вас сейчас научу уму-разуму. Администратор у нас там. Смотрю, братва идет. Ну, думаю, сейчас-то полегче будет. Разберемся. Они подходят. Здорово, Саня Свист. Я говорю, здорово, пацаны, значит, такая тема. А они мне такие говорят, а ты кто? Я говорю, ты что, со мной поздоровался? Саня Свист, здорово, я тебе говорю. Они говорят, а мы с ним поздоровались, а ты кто? Я говорю, вы что, говорю? Ну вы-то русские, куда вы лезете? Они стоят такие непонятные чему. Я говорю, вы куда лезете? Это я, Саня Свист. Они у меня спрашивают, а ты что, тоже не русский? Я говорю, я русский. Я русский. А вот он не русский. Вот ты посмотри, говорит, на него посмотри и на меня. Какой он Саня Свист и какой я Саня Свист. Кто из нас Саня Свист? Они так на администратора посмотрели. Ты что, говорит, нам звонил-то? Это, говорит, не наш клиент, это клиент 03. Я говорю, кого? 03. Я смотрю, администратор уже куда-то звонит. И пока я с ними разговаривал, выяснял, что Саня Свист не он, а Саня Свист я. Смотрю, уже школа подъехала. Думаю, ну ладно, хорошо, сейчас школа подъехала. И здесь мы разберемся. Значит, они подходят. О, говорит, здравствуйте, говорит, Саня Свист. Я говорю, здравствуйте. Он говорит, да мы не с вами, мы с Саней Свистом поздоровались. Я говорю, как так можно? Как так можно? Даже школа туда же, как? Школа тоже туда же. Я говорю, я вас всех запомнил, говорю. Я вас всех, я сейчас один с вами, это не откатаю программу, но смотри, я вас запомнил. Эти из школы стоят, смотрят, а в чем вопрос? Я говорю, вопрос в том, что Саня Свист это я, а он не Саня Свист. Они у меня спрашивают, а вы что, не русский? Медленно говорю, я русский человек, славянин я, славянин, как правильно сказать. Они так, понятно. А знаете, говорит, Саня Свист, у нас для вас подарок. Подарок, конечно, это хорошо. И смотрю, они достают лубаску. И знаете, я говорю, я лубаски не люблю, тем более с такими длинными рукавами. Зачем такие длинные? Значит, я не люблю рубашки, и они на меня, я говорю, не надо на меня одевать эту рубашку, я не ношу рубашки. И Саня Свист приехал, короче, раз. Ой, значит, погрузили меня, и я незапланированный отдых провел там неделечку, значит. А фишка-то в чем оказалась? Саня Свист, это у него вместе пишется, как-то там у них обозначает этот удачный как-то, переводится на русский, удачный. Я думаю, ну, отдохну я здесь с недельку или сколько там мне укольчиков поставить, значит. Приду я к этому чувачку, к Саню Свисту, который переводится удачно, и скажу ему, знаешь, чувачок, ты сейчас 2 буквы еще перед своим именем будешь ставить. Не Саня Свист, то есть неудачный. Вот. Какие выводы отсюда, друзья? Какие выводы? Да нафиг, не связывайтесь вы с ними. Потом отдыхайте, эти рубашки эти с длинными рукавами одевают бесплатно. Возят. Сходил за яблочками. Вот такая ситуация, друзья. Вот такая ситуация. Главное, свое имя знаете. И все, остальные пускай сами знают свое имя. Всем спасибо, всем пока, до свидания.